чебуреки. Сочные, ароматные, крымские чебуреки. В Фергане, неподалеку от базара, на очень хорошем, таком с коммерческой точки зрения, проходном месте была изрядных размеров чебуречная. Огромная чебуречная, в которую всегда стояла очередь. А запах от этих чебуреков разносился по всей округе. И никакой рекламы, по сути дела, не надо было, потому что люди шли на запах. Люди шли на запах за сытной и недорогой едой. Я помню эту чебуречную с самого раннего детства. С папой и мамой на базар ездили, по магазинам ездили по выходным. И каждый раз после того, как сделали все покупки, перед тем, как ехать домой, перед автобусом, останавливались возле этой чебуречной, покупали несколько чебуреков, съедали и только потом отправлялись домой. Дома мама и сама могла бы приготовить чебуреки. В Фергане, наверное, не было такой семьи, где не умели бы готовить чебуреки. Но в той чебуречной работали крымские татары, которые, собственно говоря, и познакомили весь многонациональный народ Узбекистана со своим искусством приготовления чебуреков. Вода для теста нужна не 100 градусов, не кипяток бурлящий. Именно 70 градусов. Вы запомните эту температуру, мы о ней еще поговорим. Но, казалось бы, домашние чебуреки должны быть вкуснее, чем покупные. Дома и мясо можно больше положить, и масло можно взять почище, почаще его менять. А вот нет, именно там, у профессионалов, у тех самых крымских татар. В начале 90-х крымские татары начали возвращаться в Крым, а в чебуречной остались работать их ученики, узбеки, которые в свое время поработали с крымскими татарами. С одним из них мне повезло познакомиться и подружиться уже здесь, в Москве. И он мне рассказывал о том, как они в молодости работали в той чебуречной. Он говорит, что тесто тогда они делали очень жестким, очень твердым. Буквально 315-350 грамм муки, только вода, никаких яиц. И вот это жесткое тесто вымешивали самые сильные, самые молодые, мощные ребята.